Еще один изумительный камин в классическом стиле. Пожалуй, единственный такой камин, у кого вот такие классические прям обводы закругленные. Да, обратите внимание, какой сложной и красивой формы столешница, да. В центральной части закругления, по бокам закругления. Колонны идут не половиночки, вот как вот у большинства каминов, видите, такая просто половиночка, да. А здесь абсолютно круглая, толстая, там ее даже можно посмотреть насквозь, да. То есть очень такая толстая, красивая колонна. Да, гладко рассказываешь. Дальше. И изюминка данного камина — это у нас дверки. То есть это камин-бар. Дверки не очень большие, так как вот эта красота колонны, да, съедают очень много пространства. Но что-то можно, конечно, хранить. Камин называется «Соната». Внизу будет ссылочка на данный камин, а также на все камины из этой серии. Их там несколько размеров, масса вариантов по цветам. Черный есть? Есть. Лакированный есть? Есть. Черный верх, белый низ есть? Есть. Белый верх, черный низ есть? Есть. В каждой из каминов мы предлагаем несколько вариантов очагов. Вот здесь, например, стоит Electrolux. А вы в описании к камину нажимаете, и можно посмотреть другие варианты. Вот, например, стоит такой же камин, только в другом цвете, да. Здесь очаг Majestic с такой вот решеточкой, да. А также стоят очаги подороже, там с эффектом 3D. Тоже можно сюда вставлять. Подробности смотрите в описании. Цены и прочие характеристики, видео. Еще чем этот камин примечателен, это цвет. Обратите внимание, это натуральный дубовый шпон, покрыт светло-бежевой эмалью, и в прожилочке дерева, в структуру, втерта серебряная патина. Обратите внимание, да, как здорово смотрится. Вот это, например, у нас слоновая кость с золотом. На такой камин у нас был уже обзор. То есть выбираете любой вариант, сделаем. Если не можете определиться с цветом, присылайте фотографию вашей мебели, под что вы подбираете, и мы вам посоветуем, сделаем максимально близкие варианты. А что, так можно было, что ли? Также под видео, как обычно, внизу там будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните с 9 утра до 9 вечера. Всегда трубочку беру. Все мы с вами обсудим. Мама дорогая? Нет, А что? это из министерства. Из министерства. Да-да? Какой нужен размер, какой нужен цвет, какой нужен очаг. И сделаем. Делаем и хорошо, делаем и давно. Это у нас, кто не знает, выставочный зал при производстве. Мне сказали, что здесь все есть. Я не верю, конечно. Что вам? Вот это я могу? Это что? Сколько? Можно одну? Одну. А полторы? Дальше. Тут всегда у нас какие-то заготовки, что-то собирается. Готовится к отправке покупателям. Спасибо, что посмотрели. Обязательно поставьте лайк. Активность приветствуется. Не забудьте подписаться на канал. Подписчикам делаем хорошие скидки. Всего доброго.